Прямо сейчас меня беспокоит то, что я совершенно разучился отстаивать свою точку зрения. Во мне сформировался какой-то стереотип, что ну зачем? Зачем ссориться? Зачем ругаться? Ну зачем? Ну сидим же, хорошо общаемся, классно все так. А если в разговоре начинают оскорблять то, что мне дорого, почему я должен это хавать? Почему я должен сидеть и молчать? Почему я не могу просто взять вот так вот и встряхнуть и сказать, какого хера ты так говоришь? Это не так! Почему? Это что, плохо?